что она... Вот там навелось фокус, что там есть ребро. Видно? Оно мешает контакту между платой на контроллера и вот этой материнской платой. Вот это выступающее ребро, которое в разъеме есть. Вот его мы будем сейчас убирать. Итак, показываю, как можно быстро модифицировать разъемы с ребрами, сделав их без ребер. Значит, у нас плата с 4 разъемами. Значит, все, что я сделаю, это я сейчас закреплю ее в тиски. Закрепляю в тиски. Закрепил. Я беру типовую ножовку, ничего сложного. Значит, она подходит. И дальше прямо по каждому разъему. Внутрь. Раз, готово. Два, готово. Три, готово. И 4 готово. Собственно говоря, вот за это время я модифицировал плату так, что никакого ребра больше нету, и, соответственно, контроллеры туда будут входить до конца. Это мы сейчас можем проверить. Вот у меня набор контроллеров. Плотно сидит, я не знаю, видно хорошо, плотно сидит полностью до основания, то есть электрический контакт не нарушен. И так будет в каждом из 4 гнезд, которые я модифицировал. Все.